Я адвокат, сотрудничаю с многими правозащитными организациями. Большая часть моих уголовных дел сейчас, да, с политическим мотивом, как мы это привыкли все называть. Это правда. Я долго учила слово «репост». Что такое фейк? Для меня фейк– это слово «сплетня». Это что, закон о сплетне? Мне 61 год, я понимаю, что это сплетня, фейк, да? Но мне объяснил следователь, что это, значит, фейк– это расхождение. Так, фейк– это расхождение информации с МВД. То есть то, что говорят по телевизору, это правда. А то, что мы смотрим в интернете, это неправда. Каминов Салим Абалович, да, у нас содержится сейчас он в следственном изоляторе по обвинению в распространении фейков о российской армии по мотиву политической ненависти, как это принято у нас, значит, возбуждать такие уголовные дела, сразу же туда приплетая мотив политической ненависти. Вломились домой утром, положили всех лицом в пол, собственно. У нас же как? Это уже традиция. Как говорится, мы спокойно. Вот только одно уголовное дело мое, наверное, с весны прошло спокойным задержанием, то есть вот подзащитного там никто пальцем не тронул, и, значит, спокойненько сопроводили его в отдел следственный отдел, соответственно. Во всех остальных случаях, делах с политическим мотивом я сталкиваюсь со следующим. Вламываются утром в дверь, лицом в пол, и как, в общем-то, они считают, что так и положено, начинается выяснение обстоятельств. У Камина Салима довольно было жесткое задержание, довольно жесткий обыск, так скажем, потому что пришли они с обыском. Рано утром вломились, положили его на пол, мать была очень напугана, как я понимаю, и, соответственно, обыскали квартиру, параллельно пытаясь выбить у Камина Салима какие-то вот сведения о том, что он по заданию украинских спецслужб это сделал. Он, на самом деле, несмотря на то, что он такой, как это, остепенившийся, да, вот более любит какую-то домашнюю обстановку, он довольно стойкий парень, это правда. И он просто-напросто никогда не скажет того, что он не делал. Поэтому здесь им добиться, собственно, ничего не удалось, и они его сопроводили вот в Басманный следственный отдел Следственного комитета. Я приходила в следственный изолятор к Салиму почти через месяц после его задержания, и на нем были следы использования спецсредств электрошокера, к примеру. На нем были какие-то вот что-то у него там с руками. Ну и сам он, конечно, говорил о том, что задержание было довольно жестким, физическую силу к нему применяли. Применение нашими оперативными службами силы, оно зачастую неотличимо как-то от какого-то физического насилия. Это правда. Потому что, какой смысл был его электрошокером в области шеи, применять к нему этот электрошокер в области шеи до той степени, что эти ожоги от электрошокера остались вплоть до моего там посещения. То есть это странная какая-то история. Понятно, что все это будет каким-то образом там. Мы, во всяком случае, уже понимаем, что никаких каких-то положительных деталей по этому поводу мы не добьемся, да, какого-то проведения расследования и так далее. И в целом у спецслужб всегда есть такая вот возможность все это спихнуть на сопротивление.
Да, то есть, ну вот сопротивлялся, мы силу применили, соответственно, да, были вынуждены вот спецсредства применить, мы же могли их применить, мы их и применили. И вот таким образом, в общем-то, в этом самом случае и было применено спецсредство в виде электрошокера. Точно так же довольно грубо положили в пол, точно так же, как Камин Салим утверждает, у него там ему достались и удары определенные и так далее и тому подобное. Вот. Но в данном конкретном случае я могу сказать так, как каких-то жестоких пыток в отношении него, ну, во всяком случае, мне об этом ничего не известно. И если бы они были, Камин Салим, конечно, сказал бы мне об этом. Вот. Электрошокер, да, применялся, правда. И применялся сильно. Ну, то есть сами по себе вот эти следы, они же довольно быстро исчезают. Довольно быстро. То есть там и не останется больших следов, если само по себе вот применение этого электрошокера, оно будет там незначительным каким-то там разовым и так далее. А здесь были довольно серьезные следы такие, которые не проходили. Я, собственно, с матерью Камина Салима Абаловича познакомилась возле следственного изолятора номер 2 города Москвы. Вот, примерно там же ко мне обратились за помощью, и, собственно, мы и начали работать. Следствие полагает, что Камин Салим Абалович разместил на своей странице якобы специально созданный для, значит, там, разрушения основ конституционного строя и прочих вещей. Якобы вот он создал свою страницу в социальной сети ВКонтакте. Разместил он там определенное видео, которое, значит, следствие посчитало фейками о российской армии. Видео это касается ракеты и города Умани в Украине. Вот. Собственно, это ему вменяется в вину. Вот, поскольку, как мы все знаем, у нас единственными достоверными видео, значит, на территории Российской Федерации вот, примерно с 2022 года единственными достоверными видео обладает Министерство обороны, да, в лице там, Коношенко и прочих. Ну вот следствие, собственно, сработало таким образом. В общем-то, страница Салима, она была очень давно заблокирована. То есть прям буквально в 22-м, что ли, году она и была заблокирована. Сейчас точную дату вам не скажу, но она была заблокирована по требованию Роскомнадзора и Генеральной прокуратуры. И, ну, как бы сказать о том, что неограниченный круг лиц может видеть, да, размещенную информацию Салима на его страничке ВКонтакте, наверное, может быть и можно, да, с учетом того, сколько, значит, сограждан скачал уже себе VPN, да, и без него жизнь не представляет. Но в целом, если вот так стандартный человек зайдет, не пользуясь VPN, он и не увидит эту страницу вообще. То есть ее там не будет находиться. Она будет заблокирована, и, соответственно, размещенные на ней материалы показаны не будут. Вот. И, в общем-то, в этом следствие его пока что обвиняет. Салим утверждает, что незадолго до его задержания с ним вступил в переписку непонятного рода там, человек, который очень много выведывал у него про его взгляды политические, про его отношение к войне, специальной военной операции, про его там, значит, взгляды на протесты и так далее и тому подобное. Хотя вот Камин Салим, кстати говоря, в публичных никаких там протестах и замечен не был. Вот он просто довольно такой парень, более домашний. Вот у него больше вот как-то дома было дело, чем на улице. Вот. И, соответственно, путем осмотра интернет-ресурса, как они, опять же, на него зашли, скорее всего, VPN включили, ну, а по-другому интернет-ресурс это никак было не осмотреть. Вот. Они в этом деле сработали следующим образом. Они годами ждать не стали, они провели экспертизу сразу, психолого-лингвистическую. То есть они прям смотрели интернет-ресурс, направили материал на экспертизу, и только после получения экспертизы возбудили, соответственно, уголовное дело. То есть результат экспертизы есть. Информации, не соответствующей действительности про
наши вооруженные силы Российской Федерации. Год судья Басманного районного суда города Москвы Козлов при помощнике судьи Мёшкин с участием прокурора Исаева, следователя Юрина, Тамина и защитника адвоката Тихона передачу удостоверения ордера смотрел в открытом судебном знании материала по постановлению следователя. Жизнерадостный, умненький, прям вот, несмотря на то, что у него нет высшего образования, довольно-таки образованный человек. Он привык общаться совершенно с другим кругом. Вот. По этой причине находиться ему там тяжело. Никогда в жизни до этого он не был даже ни в каком спецприемнике. Вот он, ну вот, к сожалению, его там первое время вообще держали в одиночной камере. И понятно, что в этом во всем, конечно, находиться довольно сложно. Вот я лично со своей стороны полагала бы, что в отношении него можно, конечно, другую было бы меру пресечения избрать, никому бы это не помешало. Но тем не менее. Плюсом следует сказать, что какой-то общественной опасности, вот особой, да, не вижу я от своего подзащитного по той причине даже, что до произошедшего он, в общем-то, вел довольно такой образ жизни скромный. Он редко там выходил в какие-то шумные компании. Он большую часть времени проводил дома, помогал своей матери. Поэтому он был очень домашним, он помогал в быту. То есть у него вот это было для него главным. И, конечно, оказавшись вот из дома буквально вот в таких условиях, ему было довольно тяжело к этому приспособиться. Я мама Салима. Его преследуют за то, что в 23-м году, в апреле, он сделал репост о ракете. У меня есть документы. Все. Пришли к нам только буквально недавно, спустя больше года. Непонятно, статья за фейк. Фейк – это новая статья, я ее не понимаю. Мне объяснили, что такое фейк. Я долго учила слово «репост», 3 дня, потому что для меня это было непонятно, но выучила слово «репост» наконец. А так я говорила, вытащили оттуда новости, поставили туда-то. Теперь, что такое фейк? Для меня фейк – это слово «сплетня». Это что, закон о сплетне? Для меня, ну, мне 61 год, я понимаю, что это сплетня, фейк, да? Но мне объяснил следователь, что это, значит, фейк – это расхождение. Так, фейк – это расхождение информации с МВД. То есть то, что говорят по телевизору, это правда. А то, что мы смотрим в интернете, это неправда. Вот. И фейк, я думала, это сплетня. Оказывается, фейк – это не сплетня, а фейк. Ну как его перевести-то? Сплетня? Ну ладно, пусть будет фейк. Закон о сплетне, о фейках для меня, наверное, непонятным для моего возраста. Очень расстроена. Можно было дать на домашний арест. Конечно, ему очень тяжело. Это творческий человек. Он работал на Кинотавре в 2001 году, кинотавриком. Одновременно учился в школе и находился на сцене постоянно. Мюзикл «Страна чудес» – это было необыкновенно, потрясающее зрелище, где работали там детки и радовали деток Москвы везде. В парках, на сцене, во Дворца культуры, а также Кремль. И все работающие площадки города Москвы, все фестивали. Это был мюзикл «Страна чудес». И там был Салим Камилов. Он обвиняется в особо тяжком преступлении, точнее, совершенно тяжкого преступления, значит, которое вредит основам конституционного строя, в общественной безопасности и прочее. Когда предъявляется обвинение по одной из вот таких категорий статей, это не означает, что обвинение будет крайним в данном уголовном деле. Поэтому следствием там прорабатываются вечно какие-нибудь версии совместно с оперативными службами и так далее и тому подобное. Будем надеяться, что у Салима это останется единственной статьей в обвинении. Камин Салим, он не был каким-то вот прям яростным оппозиционером, который там везде бы участвовал, не был активистом, да, не был каким-то вот активным протестующим даже, да, ну то есть вот в этом формате. Я думаю, что надеюсь на то, что
его обойдет участь, да, там, та, которая не обошла многих активных деятелей нашей страны. Да, то есть, что не 8,5, допустим, лет ему дадут, а лет 5 хотя бы. Вот это уже был бы, на мой взгляд, довольно существенно. Папа из Африки. И жить в Африке сейчас вернулись сюда. А в какой стране? Западная Того. Это франкоязычная страна. Но наше российское правительство не признает это гражданство. Но действительно, Камина Салим родился в Африке. И действительно, какое-то время вот своей жизни он там жил. Российская Федерация, насколько я понимаю, гражданство африканского второго не признает. Вот, для Российской Федерации он будет гражданином Российской Федерации. Поскольку приехав в детском возрасте обратно в Россию, вот в Россию с матерью и с братом, своей сестрой, я как понимаю, он получил соответствующее российское гражданство и поэтому является гражданином Российской Федерации. В данном случае, конечно, неплохо бы каким-то посольством, дипломатическим служащим связаться и выяснить, как дела у гражданина их страны, который, собственно, находится в местах заключения. Но если в обычном порядке при задержании иностранного гражданина следователь сообщил бы об этом в посольство, это обязательно был бы для него порядок, то в данном случае об этом, собственно, он и никуда и не сообщил. Вот, учитывая только лишь его гражданство Российской Федерации. Поэтому, воспринимаем его как гражданин Российской Федерации и будем благодарны любой дипломатической помощи.